Татьяна, я снимаю для к видео. Мы будем готовить йогурты. Для этого нам понадобится кастрюля, чтобы нагреть молоко, молоко и закваска на йогурты. У меня также есть термометр и йогуртница. Для приготовления йогурта нам обязательно потребуется все, с чем прикасается наш продукт, президенфицировать кипятком для того, чтобы убить микробы, которые тут могут быть. Мы дезинфицируем кастрюлю, наливаем молоко. Я использую ультрапастеризованное молоко, которое не требует кипячения. Все остальное молоко нужно сначала закипятить, потом остудить. пока наше молоко греется, со всей остальной посудой, с банками, а также крышкой от йогурницы, ложкой мы поступим точно так же. Мы продезинфицируем. Приготовлении йогурта главное молоко не перегреть. Оно должно быть больше 40, но меньше 50 градусов. Если молоко будет до 40 градусов, йогурты будут очень медленно готовиться. Если будет больше 50, у вас ничего не получится, так как все актари умрут. У нас нормальная температура 45 градусов, значит мы теперь используем закваску. и хорошо его встряхиваем. Добавляем в запаску в наше молоко. Очень хорошо молоко перемешиваем. дезинфицируем точно так же крышку, включаем нашу йогуртницу, выставляем время, во сколько мы это сделали, чтобы было удобнее помнить. И оставляем до приготовления. Примерно через 3-4 часа мы проверяем, готовы ли йогурты. Не открывая крышку, пытаемся наклонить йогуртницу. Если йогурты густые, они готовы. Мы выключаем йогуртницу. Открываем крышку. Крышки мы тоже должны продезинфицировать точно так же, как мы это делали с банками. И закручиваем. И отправляем наши йогурты в холодильник.